выбора, выборы президента. На самом деле у меня знает, этот предмет есть две точки зрения. Первое, и они как, как шизофрения иногда уживаются в моей голове. И первая, первая точка зрения заключается в том, что это очень важно. Да, это действительно важно. И выборы президента, которые происходят раз в пять лет, а в нашей стране Слава Богу, чаще, да, они на самом деле очень важны, потому что президент, как нам кажется, определяет там, политику, направление государства и все тому подобное. Но с другой стороны, я понимаю, что президент при нынешней конституции а, – это английская королева. Значение этих президентских выборов есть, на самом деле очень маленькое. Потому что государственная а, политика... Він цього в Україні направили, жаль, не зміниться, точніше, вона не з'явиться. Тому що якби би не ставився до людей, які сьогодні а, символізують владу, конкретно реальна державна політика зовнішня внутрішня у них відсутня. Тому що а, люди підросли набагато швидше, ніж підросли політики. І інших політиків в нас немає. Назовите любого кандидата, любого, значит, сформулируйте 3 4 пять главных принципов, которые звучали на Майдане, и расскажите в программе какого из кандидатов президента хотя бы один ответ, хотя бы на один вопрос существует. Нет программ. да? То там написан просто какой-то набор типичных каких-то фраз. Мы за все хорошее, против всего плохого. Провели закрытое исследование. Примерно 50 процентов из тех людей, которые собираются голосовать за кандидата, который победит, 57, не верят ему как политику. Рассказывай, что будет после президентских выборов. Поменяется 15 должностных лиц. Все. Не изменится ничего. Я говорю о том, что а, все, что мы слышим сегодня о президентских выборах, это как это важно. И ради этого нужно, можно пожертвовать Крымом, Донбассом, пленными альфовцами, повышением цен. Да послушайте, политиков, любых. Давайте договориться с уганским террористом. Нам главное, чтобы прошли выборы. Давайте не стрелять, потому что это выборы. Мы заменяем, подменяем понятие. Это самое страшное, что может произойти. В мозгах у людей, которым говорите, нужно укрепить, у них в мозгах укрепляют ложь. Ложь, построенную на лжи. И это самое страшное, что может быть. Лучше бы их вообще не было этих выборов, чем при помощи лживых понятий укрепляют ложь, которая позволяет спокойно смотреть, как топчет твой флаг, спокойно смотреть, как забирают кусок твоей страны, какие демократические процессы. Да я бы, грубо говоря, если на чаше весов один населенный пункт или одна человеческая жизнь не стоит всех этих выборов со всеми этими персонажами и со всеми их лозунгами. Выборы прекрасны, если речь идет о декоративной истории, если речь идет о стране, в которой убивают людей. И это оправдывает тем, что нам важно провести демократические выборы, чтобы они были легитимны. Да это ерунда чистой воды, потому что для, для, кого? для Кремля будет нелегитимным, что исполняющий обязанности турчинов. А мы не делаем на, на... А для кого? Кремля. Для Востока избранное Порошенко тоже не будет легитимным. А для людей с центра и запада они возненавидят этого кандидата ровно через полгода, когда поймут, что он ничем не отличается от предыдущего. Но при этом на лжи, на ожидании того, что это очень важно, и с приходом этого человека много изменится, не изменится ничего, мы теряем время и теряем веру в то самое главное, что существует. В территориальную доверие друг к другу. Единственный критерий соответствие на сегодня должности президента, это соответствии должности Верховного главного Все. Все. остальное на сегодня не имеет значения. Все остальное производно. Мы да. можем проанализировать, да. какие качества главнокомандующего? не знаю, волевые ну, качества, да? Будет. Или нет? Адекватное восприятие, Адекватное восприятие реальности, нет. реальности вообще, нет. да? То есть... Не, нет. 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 нет, вот именно его качество, да? Воля. Политическая воля, то есть человек, который может быть это волей. Ситуация, это главное разумение ситуации, это на свете. Это внешний чинник, внутренний чинник, это осведомление о контролі збройних сил, усадових інформаційних безпек. Людина максимально бути адекватною ситуацією. Смысл президентских выборов заключается в том, что мы выбираем человека, который ну, при нынешнем верховного, верховного главнокомандующего, да, все, когда он не влияет, от этого не изменится парламент. Закони приймаються в парламенті, да він ніяк не зможе повлиять на этот парламент, якщо, конечно він не піде по путіну ковичну, не буде все просто-напросто нагибати. Тому що, якщо він буде розказувати, які в нас будуть податки, це не від нього залежить. Якщо він буде розказувати про покращення, це, м'яко кажучи, лукавство. Його адекватність прийняття це, це головна мірка, з якою треба підходити. От зараз президентський вибор точно не є цивілізаційним вибором. Тому що а за великим рахунком, зміни, які відбулися в головах і в серцях людей, вони потребують набагато більших змін, ніж можуть продемонструвати президентські вибори.